Ну, якби спочатку планувалося, що ось у нас є виступ школи, а потім, ну, наступним разом, каб ми мали магчимасць, ну, в пэўным сэнсе адмеркаваць, там, адрефлексаваць, што адбывалася, на якія роздумы нас натхніў гэты выступ і гэтак далей. Таму вось сёння такі фармат. Паколькі з мінулай школы у нас там быў хутчэй такі працяг і падвядзенне вынікаў з Іванам і з гульнёй, то тут неяк па-іншаму я прапанавала наступнае. Калі у каго ёсць з мінулага разу ці паміж гэтымі разамі нейкія роздумы на, ну, якби, які з'явіліся наконт тэмы ці школы ці, ну, чагосьці вакол мінулага выступу, давайте мы там зараз неяк пазначым гэтыя тэмы, тэзы, ну, а потым раскроем. Ці ёсць у каго што сказаць? Можа, няма? І ось так. Адзін. А можна сказаць, ну, караценька, просто, ну, тэму. Про гэты канфлікт, дзе, я так зразумеў, трошкі гісторыкаў спрабуюць змусіць там займацца ідэалогіяй, а гісторыкі гэтым займацца не хочуць. Я б так позначила. У кого яшчэ што ёсць? Бо я б так само на гэты фронт пазнатала. Владимир Владимирович? У меня много чего есть. Так, напишу, много. Про что? Ну, в первую очередь про роль и место исторического знания в содержании образования и про различия истории как того, что было, истории как исследования и истории как гуманитарного знания, устроенного на понимании. У кого-нибудь еще что-нибудь было? У меня еще была, ну, якби такая, может, коротенькая развага про спадщину. Я бы сказала так, спадщина дзеяслоў ці найменей. Ну, что вот там было? Дзейнасці вобраз? Ну, Дзеяці. Деятельный предмет, ну, что-то такое, да? Рэч, да. И, ну, еще, может, трохи про такие, ну, исторические дискурсы, там, национальные. Ну, это так, напомню. У кого-нибудь что-нибудь? Только для этой темы, да? А? Только для этой темы, а не для университетского семинара. Это, да, презентация школы ВКЛ. Нет, у нас семинар. Рефлексии да. школы ВКЛ. Ну, коли тебе что-нибудь есть еще, просто... Добре, ну что, с чего начнем? С конфликта идеологии и истории. Пойдем по порядку. Ну, я почну. Мне здаецца, што гісторыкі, яны забіваюць з матэрыялу гісторыі ніткі, а з гэтых нітак ужо потым нешта пачынае ткацца. І, ну, гэта прынцыпова розныя два функцыянальныя месцы. І вось у мяне ўзнікла такая думка, чаму дасюль лятучым, напрыклад, няма школы ідэалогіі. Ось. І просто калі, допустим, методологи могуць сказаць, там, а чаму вы там становіцеся, напрыклад, методолагамі, то насамрэч гісторыкі то ж самае могуць сказаць методолагам. Ну, кожны неяк вылучыў там сваю інтэнцыю, ось, а ідэалагічная дзейнасць, ну, яна такая междисциплинарная, і поэтому тут, ну, неяк павінна, ну, як мне здаецца, для такой камунікацыі стварацца асобнае месца.
Ну, то бок не месца ідэалогіі ў школе ВКЛ. Ну так. А чому там, а для чого там месца? Тады? Ну вось звіванне вось гэтых нітак, з якіх потым і звіваецца наратыў і ідэалогія. Ну, мне здаецца, павінна быць вызначана. А што з'яўляецца ніткамі для потым наратыва? Ну, напрыклад, тыя ж там фактыкі, ці там, ну, нейкія вынікі даследаванняў. Ну, зразумела, што калі мы робім ніткі, то у нас уже ёсць некая перспектыва, для чаго яны нам увогуле спатрэбяцца. То есть мы ніколі не робім ніткі проста так. Але ўжо саматкацтва, яно адбываецца па іншай тэхналогіі і ў іншым месцы. Например, можно пояснить? Я фактично прапановую, ці задаю питання, чому лятучим нема школи ідеології. А кому ти задаєш це питання? Ну, всім школам, які присутні, і тим, хто... Ну добре, школи нема, а ідеологія є? Ну, школи немає і ідеології. Ну, є нейкі накиди, але треба конкретно з гэтым разбиратися. І мені здається, просто інтенція школи ВКЛ, вона все ж таки прилягає в перспективі дослідження історії. І гэта галоўная цікавасць гэтай школы. І ім складана, як мне здаецца, напрыклад, займацца тым і тым. Мне здаецца, магчыма, можна рабіць нейкія такія эскізы ў гэтай школе, але канкрэтыка павінна ўжо прапрацоўвацца ў пэўным іншым месцы. Если можно, зараз что відбувається? Ми рефлексуємо той семінар, який відбувся минулим разом. Ми рефлексуємо на фонд школи ВКЛ. Ці ми рефлексуємо на фонд питання спадщини. Ну, просто минулий семінар тычыўся, гэта быў выступ школы ВКЛ, якая в пэўным сэнсе прэзентавала напрацоўку, прынамсі, двух слухачоў. І у гэтых напрацоўках гучалі, яны тычыліся спадчыны. Таму рэфлексуем мінулы семінар. А тут это ўжо ваша пазіцыя, што менавіта вас там кранае і палягае рэфлексіі. Сама школа, ці спрэчкі, якія былі вакол, ці там Нам не тэма блытацца у момантах рефлексіі, давайте можа вызначымся так, што калі нехта рефлексуе гэту нейкую частку, ён будзе вызначаць, што это зараз робіць. Ён рефлексуе змест пытання спадчыны, ці ён наконт школы ВКЛ хоча пазважаць, ці наконт таго, як яна рэпрэзентавала мінулы раз. Трохі губляецца разуменне, што адбываецца зараз. Ось у вас гэта што было? Я казаў пра пэўную канкрэтную палеміку, якая адбылася на прошлым семінары. Добра, палеміка адбылася. В гэтым сэнсе вы зараз спрабуеце яе узнавіць дзеля чаго? Мне з'явілася ідэя, і вось я яе прагаварыў. Не, ідэю я пачуў, здаецца, наконт школы ідэалогіі, чаму я не маў лятучу. Я правда зноў-такі не зразумеў прагматыкі гэтага пытання. Але, калі вы узгадалі гэты момант з мінулага семінара, чаму вы лічыце, што яго істотна сёння прамаўляць? Якую нам гэта сёння карысць можа мець? Вы хочаце зрабіць Калі гэта школу пазначана як канфлікт, то канфлікт, сам змест гэтай катэгорыі канфлікт, ўжо указвае на істотнасць гэтага пытання. Ёсць канфлікт, трэба рэфлексаваць.
Ну, іншая справа, ці ёсць канфлікт, это ўжо таксама в рэфлексіі высвятляецца. Ну, так. Причем мне падаецца, што ну, вось, гэтыя спрэчкі наконт таго, чым займацца школе ВКЛ, яны перыядычна ўзнікаюць, ну, ў сэнсе вось, ці навуковай працы, паглыбленнем навуковай працы, ці пэўнымі формамі, ну, не ідэалогіі, напэўна, а там, ну, нейкімі іншымі формамі веды, там, уяўленняў і так далей. Але мне падаецца, што эти спрэчкі ніяк не ўздзейнічаюць на тое, чым займаецца школа ВКЛ, і яна як бы працягвае жыць сваім жыццём, в прынцыпе. Можа, я не права? Просто есть Не, не конфликт, есть конфликт на идеальном уровне, да, науку, паміж гістарычнай навукай і ідэалогіяй. Гэта, конечно, можна абмяркоўваць, але гэта, відаць, ужо рабілася у іншым фармаце. Ці стаіць ён перад школай ВКЛ, як з яе праблемы, тое, што клапоціць яе па жыцці? Мне здаецца, тут важна, што гэта, ну, як я зразумеў, што гэта праблема не толькі універсітэта. Што ёсць пэўны запыт на тое, каб ствараць беларускі наратыў. Наратыў? Біялагічны. Калісьці 2 гады уже, оказывается, там на летней школе. Это был установчий семинар, я не помню, это обидно формат. Гэта пытанне паўставала, калі наогул школа ВКЛ замыслялася, то тады справа шла хутчэй пра пытанне грамадскай гісторыі, як можна было назваць. То бок таго, як хутчэй не ідэалагічна, а у межах калектыўнай памяці ці калектыўнага воображэння. Прэзентуецца гісторыя у межах пэўнага грамадства. Беларускага, літоўскага, польскага, украінскага, расійскага, то, што у нас в рэгіёне. Пытанне было ў тым, што ў беларускім грамадстве, беларускай сітуацыі няма нікога, ніякага вызначанага суб'екта ці агента, які б гэтым займаўся. Ні на ўзроўні там дзяржавы гэтага няма такога інтарэсу, ні на ўзроўні нейкіх грамадскіх арганізацый таксама гэтага інтарэсу няма. І таму было такое пастаўленае перад школай пытанне, не патрабаванне дакладна, але хутчэй такі грамадскі запыт. Наконт таго, ці не можа гэтая школа ператварыцца ў тое, каб такую грамадскую гісторыю ствараць як нейкі мэтаскіраваны праект. Михаил кажа, не павінна. Школа ВКЛ павінна займацца гісторыяй, як гісторыяй, там, факты. Не павінна, значит не павінна. Ну, я фактычна проста прапаную, што вось, напрыклад, ёсць школа метадолагаў, ёсць школа ВКЛ, і яны разам супольна арганізоўваюць школу, якая пачынае думаць пра беларускую ідэалогію. Так, вы лічыце гэта беларуская ідэалогія? Што вы? Ну, вось тое, што я назваў фарматам публічнасці, грамадскай гісторыі, гэта і беларуская ідэалогія. Ну, там вельмі шмат нюансаў і вужоў. Ну, напрыклад, вось я там прыязджаю, напрыклад, у Москву, і мне кажуць, а Беларусі гэта проста нейкая там дыялект рускай мовы. І ну, в гэты момант мне трэба нешта там сказаць канкрэтна на пальцах, чаму гэта не так. Ну, гэта не толькі нешта ўнутранае, гэта і знешняе. Пытанне ідэалагічнае, это звычайна пытанне больш палітычнае. Тут же все ж таки тычацца справы гісторыі. Гісторыя як навука займаецца, відаць, не толькі тым, што не парадкуе архівы, выцягвае нейкія цікавыя фактікі, якія пасля неяк спрабуе увязаць нейкія тулы. І мяркую, што яна таксама мусіць клапаціцца пра тое, як засвойваецца гэта гістарычная веда грамадства. Што грамадства з гэтага ўспрымае і як гэта ў грамадстве пасля функцыянуе.
Ну, наприклад, з пункту гледжання наогул адэкватнасці ці дакладнасці гэтай веды, якая мае такое паспалітае выкарыстанне. І таму, калі вам нехта кажа, што беларуская мова, напрыклад, з'яўляецца там дыялектам расійскай, за гэта можа стаяць пэўнае таксама, ну, скажем так, не вельмі адэкватнае веданне ці бачанне гісторыі, за якім там былі свае зробленыя адмыслова крокі і таксама і навукоўцамі пэўнымі. Я зараз яшчэ менш разумею, што адбываецца. Я думаю, такі факт треба казаць, што а от мы спрымаем, што расійская мова это дыялект беларуская. І пытанне як бы да, здымаецца. Переводится в другую плоскость. Я прошу, что не трэба пераводзіць все ў пытанне ідэалогіі. Тут наогул не пытанне ідэалогіі. Ці мусіць клапаціцца школа ВКЛ тым, як успрымаюць гісторыю звычайныя грамадзяне, ці як яе выкарыстоўваюць у межах вось такіх вось, магчыма, міжасабовых высвятленняў дачыненняў. ВКЛ гэта літоўская там ці беларуская, ці там смаленскі, расійскі ці беларускі. А гісторыкі за гэта неяк адказваюць, ці гэта пытанне ізноў-такі... Ну, як бы, мне падаецца, што вся эта спрэчка, ну, яна круціцца вакол, ну, як бы, пытання самавызначэння самой школы ВКЛ. І пры гэтым, ну, як бы, з аднаго боку, я ніколі не чула, каб гэта была там школа вывучэння гісторыі, як гісторыі, хаця я так разумею, што ад пачатку Олег так, ну, як бы, планаваў і нават там штосьці такое робіць. Но мне падаецца, што там кожны як бы робіць сваё, бо нават мінулым разам вось той, ну, даклад, які рабіў Чубат, ну, ён не даклад гісторыка. Ён хутчэй даклад, ну, я не ведаю, там, чалавека, які заклапочаны культурнай палітыкай, там, гістарычнай палітыкай. Ну, чымсьці такім, як працаваць з мінулым, а не гісторык. Потым нам распавядалі, што ўвогуле ў школе чым яны займаюцца, ну, там гісторыкаў бяруць і задаюць ім нейкія няёмкія пытанні. Ну, гэта пытанне самавызначэння, бо сапраўды, ну, як бы кожны, ну, вакол мінуўшчыны, ну, шмат пазіцый, шмат дзейнасці, якая можа будавацца са сваімі падставамі, метадамі і гэтак далей. Ну, і як бы я тут просто без уключення самих прадстаўнікоў школы, ну, не разумею гэту палеміку. Чым бы ім займацца? От і не трэба і там займацца. А хто тут прадстаўнікі школы? Ну, сядзець. Ну, акрамя Олега. Например. Олег. Не, ну, с Алексеем, видите, это была такая у нас, широко очень минулая, такая барочная вечерина. Мы поговорили про смерть, вот, спадщину, в образ как бы разрытой могилы спадщины. Чему Алексей заявился тут? Ну, видите, после 2 месяца за этой встречи я его споткал, как бы вот коллега Левого Короткого, и он вернулся после курса навчання литовской мовы из Ковна, и он был так уражен, мне пришлось капучино отпаивать в бары с соседями, приводить спокой. Он с широкими очима рассказал, он не лічить, что Наварный был первой столицей. Меня удивило, что он удивился. Ну, я думаю, что это такая вот реальное удивление, реальные эмоции. Человек мусит выйти своими, ну, поравнаниями, своим выражением. Ну да, это такой вот индивидуальный шлях, абсолютно. Ну, якби просто, ось, што я там разумею па гэтай тэме, чаму я сказала, што, ну, якби, я таксама пра гэта думала, што, ну, якби, вось гэтая спрэчка, там, паміж, ну, нават не на самом семінары, а перыядычна ўзнікаючая, там, да, ой, ці трэба ствараць міфы, не трэба ствараць міфы, трэба там вывучаць. Вось, мне падаецца, яна, ну, якби, абсалютна бессэнсоўная, бо, ну, якби, для, ну, веду, культурнай, там, грамадскай прасторы патрэбная, ну, якби, неверагодная колькасць, ну, прастораў і дыскурсаў, у якіх мінуўшчына так ці інакш уцягнута. Гэта і, ну, якби, непасрэдна там навука, гісторыя, якая тычыцца хутчэй, вось, ну,
вызначэнне фактаў, там нейкіх, ну, больш ці менш аб'ектыўных рэчаў. Да? Гэта наратыў, гэта ідэалогія, гэта ну, нейкія там палітычныя спрэчкі. І гэтым всем займаюцца ну, як бы, розныя пазіцыі па-рознаму, выкарыстоўваючы веду пра мінулае. Веду і не толькі веду. Пытанне толькі ў тым, ну, як бы, што робіцца тут і зараз, і хто як вызначаецца. І вось з гэтым пытанне. І пытанне ў тым, што калі мы кажам пра тое, што ну, нам патрэбен гэты там, нацыянальны наратыў, напрыклад, то хто яго робіць? І тады, калі там Маскевіч ступаў ножкамі на школу ВК, ён казаў, ну, паколькі ніхто не робіць, павінны рабіць мы. Ну, вось тут. Ну, тым не менш. Я так думаю, што ну, як бы, гэта дакладна не тое, за што гатовы брацца гісторыкі. Самі па сабе. Мне тут проста іншае пытанне. Калі сапраўды праўда пра тое, што тут казалі, і ў школе ВКЛ кожны займаецца прынамсі сваім, то... Ну, это я сказала. Ну, але скосна але пацвердзіў гэта, калі сказаў пра Алексеевича. Я не разумею, як мы можам нешта абмяркоўваць з выступа мінулага, бо тады атрымліваецца, што з гэтага лапістага дыванку, якім з'яўляецца зараз школа ВКЛ, можна выцягваць любую нітку, і яна будзе выглядаць зусім адрознена. І нейкага цэласнага ўяўлення па школы яна ўсё адно не дасць. Яна дасць... Вытягваць, а можна не вытягваць, паглядзець на дыванок цалкам. Так, а як мы гэта зробім? Вось выходзіць Алексей, і аказваецца, што ён выказвае нават не прэзентацыю школы, ён выказвае свае асабістыя ўражанні як чалавека, які з'ездзіў на курсы літоўскай мовы і атрымаў там нейкі экзістэнцыйны досвед. Ну, атрымаў, вось выйшаў, прарефлексаваў яго. Вельмі добра. Але што ў гэтым было ад школы ВКЛ? Тое, што яго скіраваў на гэта Олег, ці вось, як гэта неяк было звязана з тым, што робіцца на школе ВКЛ? Вось як гэта можна асэнсоўваць менавіта як выступ школы, а не як выступ Алексея Чубата. Алексея ведаю даўно, там, люблю, паважаю, але тады трэба абмяркоўваць канкрэтна там выступ Чубата. Ну, тое, што ты зараз сказаў, да, яно тычыцца, напрыклад, і прэзентацыі школы метадалагічнай. Выйшаў Іван Ведзенін. Што там было школьнага? Казаў тое, што хацеў. Даже презентации не было. Ну, да. Ну, яшчэ, напэўна, я, як удзельнік гэтай школы, магу ўсё-такі адказаць на одно пытанне, але опять я ж пакажу свой погляд. Тое, чым мы займаемся ўжо столькі часу, для мяне, напэўна, значыць тое, што мы занимаемся вызначэннем сваёй самаідэнтычнасці. Добра, якія ў нейкіх краінах, у нейкіх народах пры змене сваёй самасвядомасці захоўваецца старая назва. У беларусаў гэтага няма. І нітка, якая звязана з мінуўшчынай, наогул амаль парвалася. Засталося вельмі мала, што можа нас звязаць з мінуўшчыцай. Таму для мяне школа ВКЛ гэта не толькі там нечаму навучыцца, але яшчэ адказаць на пытанне для шмат якіх беларусаў. Я спадзяюся, пра гэта будзе некім, хто ўмее пісаць, напісана, што мы не толькі звязаны з мінуўшчынай, але і даём новыя адказы на новыя выклікі, якія ставіць перад намі жыццё. Гэта ў школе ВКЛ у нейкім чынам адбываецца з цяжкасцю, але ўсё ж такі адбываецца. Ёсць погляды, якія, як у Алеся Чубада, для мяне яны, конечно, былі шокам. Для яго, можа, гэта было сёння пытаннем. На выхадзе школы ВКЛ, можа, на гэта пытанне будзе нейкі адказ. З другога боку, хацелася б глядзець на школу ВКЛ не толькі як атасамлянне сябе з літвінамі, але, опять же, як новы народ, які будзе нешта рабіць не так, як літвіны. Мой асабісты погляд. Ён опять можа быць раскрытыкованы, ну, я так бачу. Не толькі да Олега, ён наогул кое-што варта рабіць нейкі агульны стыль
для школы своей. Так как Ну и он прихованный. То есть он не... Может быть, клиент и навязывается, не все сразу разумеют, что да, есть некий стиль. А по другой справді, кожному дається максимум себе в этом сенсі виказатися. ты мог его трошки подкопать зараз, это стыд. Стиль? Ну, стиль. Безумовно, ми повинні бути внутрішньо готові до тих викликів, які є. Ну, у сфері історичної політики, також зовсім прагматизуємо на ситуацію. Але, принаймні, ми повинні мати відчування от, разностайності життя і то, що отказу может быть некалькі. Не вельми просто сказал, не? Плюралистичность? Ну, не то, что плюралистично. Ну, плюралистично это как бы при желании можно так сказать, но ну, у нас постоянно после всех позитивистских сюжетов возникают идеологичные дискуссии. Разумеете? И як тут сказать? Как бы я спробую навязать, ну, показать думку, что окей, вы не приймаете тих, кого, ну, погляд тих, кого вы называете литовисами. Ну, вы же повинны разуметь, что у них есть так само своя аргументация, не только мотивация, а своя аргументация, и вы повинны увеличивать. Правильно я розумію тоді, що головка йде, що, наприклад, класичні націоналізми, вони, звичайно, спробують зробити свою версію національної історії, яка може вступати в конфлікти з сусідніми історіями, просто тому, що у них різні мети. А тою задачу, яку ставиш ти, ну, принаймні, приховано ставиш, це створити некую таку атмосферу толеранции, да, толеранции до того, что погляды на одну и ту же историю могут быть адрозними, и тому у наших суседей эта адрозность может проявляться иначе, и нам не треба с этим воевать. Нам это просто приймать и спробовать неяк там домовиться до некой огульной. Ну, в принципе, Павел, все правильно, але все подспуднее, все хитрее. Это просто то, что ты озвучил, это первая стадия. А другая стадия – это перевод слабости в силу. То есть мы, например, можем быть вельми слабые, да, выглядать, але мы тогда берем и просто оперируем там не державными между республиками Беларусь, а мы выходим на огульно-региональный контекст. И мы ликвидуем, скажем. Я не ведаю, для мяне гэта некая абсалютна, як бы, можа я просто чагосьці не разумею, но для мяне гэта неўтрыманне рамак там любой дыскусіі, так, што калі вядзецца, ну не ведаю, там размова ці там навучанне ці, ну не ведаю, там выступы, абмеркаванне чагосьці, ну як ты кажаш, пазітывістка, так, ну некай веды, якая там, ну так ці інакш абгрунтоўваецца там фактамі і гэтак далей. І потым, ну як бы, як можна ад гэтага перайсці, ну без спецыяльнага пераходу да ідэалагічных спрэчак, бо як бы для ідэалагічных спрэчак это іншая мова, іншыя падставы, ну як бы іншая сітуацыя. І вось, ну, мне падаецца, што это якраз вось калі гэта ўсё разам, мы адначасова, ну як бы у адной мове, у адных рамках абмяркоўваем адно і тут жа абмяркоўваем іншае. Гэта, ну, якраз сітуацыя этого беларускага грамадства бездапаможнага, якое сварыцца па всякай фігне і не можа ніяк как бы дамовіцца. Бо пытанне там ліцвінства ці беларусства, это же не пытанне гісторыі. І это не пытанне аргументаў гісторыі. Гэта пытанне там сённяшняга самаусведамлення, ну, можа там уяўленняў пра будучыню. А ўсе цягнуць аргументы з гісторыі. Нібыта там можна знайсці штосьці, што адкажа на пытанне, хто ты зараз. Все тягнуць аргументы з гісторыі. Вот там сутнасць как бы проблемы. И все переконаны, что ты аргументы историки на это покупаются и начинают выступать этими экспертами в этом месте. Ну, как бы, что абсолютный маразм. Ну,
Их купляют, яны продают. Не, ну, вот справа не в этом, а в том, что... И вот, мне... Супер чего мне якраз- Тетяна зараз вступаєш? Конкретно. Не утримання рам. Ким? По сутності в школі ВКЛ. Школа ВКЛ? Ні, так хотілося про дискусію. Всі дискусії зараз. Ну, дискусія зараз у нас так само. Ні, це я хочу про виступ? таємний стиль школи ВКЛ. Коли, ну, Олег каже, що якби, ми, звісно, починаємо так, потім ми там рухаємося туди, а потім там є щось значно складання. І ось, ну, для мене це абсолютно не зрозуміло. Ну, право. Я до виказування Олега. Не зрозуміло, як з цього можна робити школу, чи не зрозуміло, навіщо це робити? Мне Блин, не зрозуміло, как меня я бесят в все это- эти рассуждения. Я охреневаю. Слушайте, кто-нибудь здесь самоопределен вообще? Знает вот точно, что он хочет делать, что он должен делать, кто ему мешает, как преодолеть эти помехи. А то, блин, все такие плюралистичные. С одной стороны, с другой стороны, эти туда, эти сюда. Блин, страшно умные. Вот уже как бы этот летучий университет, переполненный умниками, уже начинает доставать. Я страшно страдаю за бесцельно прожитые 7 лет, блин, в этом летучем университете. Ну, 6. За 22 роки білоруського життя. Из каких позиций все это говорится? Из позиции, блин, Господа Бога, который видит и знает всю правду. А кто-нибудь является ограниченным человеком, с ограниченными возможностями, с ограниченными ресурсами, которому дано в этой жизни сделать то, что он может сделать. И то, чего он не может сделать, он об этом не берется не рассуждать, не трындеть, но не мешать тем, кто хочет делать. Владимир, ви зараз кого критикуєте? Тебя в том числе. Я не понимаю твоих вопросов. Мои питания тычились просто ситуации. Ну что ты не можешь сам ответить себе на эти вопросы? Ну что ты не видишь, что такое Тернович? Что он делает? Он что-нибудь скрывает. Так, Тетяна, у вас же було так само. Ну, я, в принципі, Назирання. ну, я ну, про гэта і було. Ну, якби, про невизначеність той позиції, з якої, ну, спрацюється з минулим, ці, принаймні, визначення кожним разом, ну, що відбувається. І, ну, якби, я розумію, що, ну, я вже сказала, так, що кожний варіант праці з минулим, він потребує там свою мову, своїх підстав і так далі. І ось, ну, і я покуль назираю кучі там змішування з этого. Слушай, а когда ты говоришь про працу с минулым, кто? Я зараз рефлексую то, що я почула на минулому семінарі. Ну что? На минулому семінарі. На минулом семинаре уже сказано, было 3 Так. саморепрезентации. Людей в шоке или там чем-то озабоченных, страдающих и так далее. Да? И все, что было. В этом смысле я бы сказал, что однозначно и очевидно школа ВКЛ в Летучем университете – это место коллективного страдания, родения и всяких таких, переживаний. Чего еще надо, толочь воду в ступе? Между прочим, а? Есть вроде прозоры, это долго. Не знаю, чего не про... Это, между прочим, я ничего плохого в этом месте не говорю про школу ВКЛ. Плохое я сейчас скажу, если дашь слово. Ну, уже все відчуваємо. Что, даешь слово?
Почему? Ну вы что, у вас там 2 пунктика позначены вами? Это рассуждательный пунктик, это методолога. Но здесь не методологический семинар. Методологический семинар все равно никто не ходит, прям учиться методологии. Что ходит, я не знаю. Далее. Наверное, вы знаете, я занимаюсь культурной политикой. Да? Где я ее могу заниматься? На сегодняшний день я потерял возможность заниматься ею в этом самом летучем университете. Я занимаюсь ею, как это не смешно, в Фейсбуке. У меня недавно был скандал с историками. Чего на меня наехали историки, я совершенно не понял. Не понял в плане содержательном. Я понял это в плане коммунальном. Я влез не на свою делянку, потоптал чужую грядку. Они на меня ополчились. Сейчас последний идет срач в Фейсбуке по поводу провокации, устроенной с литвинской идеей. И вот Татьяна меня осуждает за то, что я там влезаю в это дело, но я в это влез. Вот теперь смотрите, какая штука. Значит, у нас в Летучем университете есть школа ВКЛ. У нас есть куча исторических курсов. Я написал кучу идеологических, в том числе книг про это. Я участвую сейчас в дискуссии по поводу литвинов и белорусов. И вот какое мое место? Кто я в этой дискуссии? Я в этой дискуссии равен самому безграмотному, дебильному участнику. Что я говорю, что он говорит, одинаково. Я не могу сегодня сказать, я, коллеги, за мной стоит свиньей, там, я не знаю, фалангой, еще чем-нибудь, целая школа ВКЛ. У нас есть школа ВКЛ, но она, не пришей кобыле хвост. Она нигде в общественной жизни, в общественных дискуссиях не участвует. Сейчас эта дискуссия про литвинов и белорусов инспирирована вбросом нескольких фейковых юзеров из Фейсбука, которые сделали очень несколько простых провокационных вещей. Они говорят, те самые быдлорусы, мы настоящие спадкоемцы, там, значит, наследники, причем по-русски они все это пишут. Естественно, из Ольгина там, или откуда писать по-белорусски должен быть трудно, без ошибок. Мы литвины, а белорусы это проект российских этих самых властей. Да? И, собственно, те люди, которые думают, что они белорусы или идентифицируются с белорусами, это коллаборанты российские. Настоящие белорусы это литвины. То есть настоящие нация, которую можно соотнести с независимой страной, это литвины. Их 60 человек, но тем не менее это настоящие. А белорусы это коллаборанты. Второе. К коллаборантам относятся и те, кто развивает белорусский национализм. Например, Поздняк. Естественно, упоминание Поздняка в этом контексте это как красная тряпка на быка. Ну и для быка. И пошло-понеслось. Да? И влезает туда Маскевич со своими 5 копейками. Кто? Какой-то там Дорошенко Великая Литва. Там какие-то эти самые люди, которые была тут, это самое, Данута на прошлых занятиях этих самых, помнишь это самое, да? Коли ты про Вёску указала, и она там, скажи, я там литвинка, значит. Я ей там про эльфов там в Пиндюреву, она сейчас в Фейсбуке пишет, там скажу. Ой, когда-то я случайно узнала, что Вильня наша. Это перевернуло мое мировоззрение. Я стала литвинкой. Видите, блин, это что, факты? Это что, отношение к истории? И вот что мы делаем, когда мы нагромождаем, замусориваем идеальное, идеологическое, образовательное пространство Беларуси всякими фактиками, которые люди не способны соотнести друг с другом, 2 факта связать вместе, осмыслить что и так далее. Сегодня я разговариваю в телепередаче с Олесем Стрельцовым-Карватским. Это человек, который стоит у истоков литвинского движения. Это он выпустил брошюрку к переписи 2009 года
с призывом записываться в литвины. Эти 66 человек, это как бы вот те, кто откликнулись на его призыв. Да? Я говорю, отлично, мы с Александром договариваемся, что литвинами 250 лет назад, еще 200 лет назад были этнические татары, имевшие шляхетский статус, да, вояры и так далее, они были литвинами, мусульманами или литвинами. Вместе с ними литвинами были, как этот самый мещанин или кто там, селянин Аршанского уезда, литвин, белорусец, родом латыш. Такие тоже были литвины. Да? Что это значит? Это значит, что литвин – это не этноним, это не этническое обозначение. Если татарин, белорус, русин, жмудин, еще кто-нибудь может быть литвином, это значит, литвин – это не этническая принадлежность. А какая тогда? Понятно, что это политическая принадлежность. Политическое подданство великого князя Литовского. И все подданные великого князя Литовского, литвины, если долгое время территория не переходит во владение другого князя, люди привыкают быть литвинами. На каком бы языке они ни говорили, какого бы этнического происхождения, генотипа они не были, они литвины. Отлично. А как только подданство кончилось, год нет подданства, 10 лет нет великого княжества Литовского. Мы кто? Были литвинами, а теперь мы кто? Мы можем даже не хотеть быть подданными Российской империи. И не хотим. Поэтому идентифицируемся по этническому признаку. Но тогда кто, если литвин? Это не этническая штука. Мы вспоминаем про свой этнос. Владимир, не мечтайте в школе, пожалуйста. Сейчас. Я никуда от школы не ухожу. Я рассказываю, что должна делать школа в рамках летучего университета. Увлекайтесь. Блин, я не могу не увлекаться, Павел. У меня нет рыбьей этой самой бесстрастности. Я страстный человек, и на страстях я делаю школу, и это самое, и летучий университет, и так далее. И мне плевать, блин, на то, что вы такие умные, знаете, со всех сторон. Я долбаю в одну сторону. Так вот, дальше Стрельцов-Карватский это все понимает прекрасно. И он же инициирует, я брошюрку могу показать, да, с встроенным туда этим опросным листом из переписи, да, где указывается так называемая национальность. Что такое национальность в наше время? Что такое национальность, которую вы указываете в паспорте? А? Тоже политически. Ни хрена подобного. Все граждане Беларуси Россияне проходят... не вписывают россиянин в КЗ. Они, все белорусы, проходят перепись. Граждане Беларуси, проживающие на территории Беларуси, не только граждане, но граждане Беларуси. И они указывают национальность. Эту национальность они указывают. Армянин, грек, там еще кто-нибудь. То есть они указывают в переписных листах не гражданство, тем более не подданство, которое как бы уже изжито. А? Не гражданство они указывают этнос. Тогда какого хрена бывшую политическую идентичность вы переводите в этническую штуку? И это делает человек один из самых рефлексивных литвинов. Если у самых рефлексивных, самых, я бы сказал, продвинутых, нету понимания, мне плевать, специально не... Если специально, значит его надо пиздить. Сейчас у нас этноним и политоним слились. Когда говорят белорус, это означает и этническую, и политическую принадлежность. У нас все слилось. У нас все совсем слилось. И именно потому слилось, что никто не занимает никаких позиций, деятельностных позиций. Сегодня, если надо разобраться, если надо противостоять этой самой войне, идеологической, континентальной войне, потому что вот этот вброс, Ольгинский вброс про литвинство, это шаг, это ход в континентальной войне, разрушение белорусской идентичности, рассорить там и так далее, как когда-то это было с ятвяжским проектом Шелеговича. Там еще какие-то такие штуки. Кто этому будет противостоять? И вот выходит, блин, придурок Мацкевич, один, Глобус один, там еще кто-то один. А за мной должна стоять школа ВКЛ. А где она? Но хрен же, кто из вас будет стоять рядом со мной, станет в ряд. Если вы такие умные все, блин, что же вы строили ходите? А про это, да, где место в истории
в содержании образования. Коллеги, истории учат в общеобразовательной средней школе. В средней школе не учат историков профессиональных, не готовят их к специальности. Историю учат. Должны были бы учить, не знаю, как сейчас в современных программах, на технических специальностях, на всех университетских специальностях нужно преподавать историю. Ну понятно, что истории учить будущего историка – это одно дело, а обучать истории других людей, которые никогда историками не будут, это совсем другое. Это меняет содержание образования. Что вы передаете? Дальше. Историческая коммуникация. Я походил в свое время на конгрессах белорусских исследователей по всем историческим секциям. Везде одно и то же. Историки зачитывают рефераты. Зачитывают рефераты, а потом начинают собачиться. То, что профессиональные, высокопрофессиональные, уважаемые люди на этих секциях начинают собачиться по поводу зачитываемых ими рефератов, абсолютно идентично тому, что сейчас происходит в Фейсбуке с литвинами и белорусами. Потому что один знает один факт, другой против этого ему выставляет другой факт, да? Третий еще говорит, у меня еще есть факты, да? И они меряются знанием частных локальных фактов. Никто не выходит на понимание. Историю нельзя знать. Когда кто-то из историков говорит, а я знаю историю, а ты не знаешь. Ни хрена никто, ни один историк истории не знает, потому что ее знать в принципе нельзя. Каждый может знать от и до свою тему, свой ковалочек там, и так далее. И у каждого историка должна быть своя троя, которую он раскопал, и он знает каждый кусочек, каждый слой, там, еще что-нибудь, да, какую-то тему, какой-то период, какой-то райончик, например, там, и так далее. Исследовал там во всех этих самых пластах. Это я могу знать и могу поверить. Да? История должна давать понимание. Еще Дельтей, когда рассуждал о Geisteswissenschaft, он говорил, история есть парадигматическая наука для Geisteswissenschaft. И построена она, в отличие от других наук, естественных наук, Naturwissenschaft, не на объяснении явлений, а на понимании. Потому что объяснения все причинные. И они в этом смысле объяснение исторических явлений, факт которых установлен, оно ничем не отличается от естественно-научного объяснения. Но история обеспечивает нам понимание. Не почему Наполеон проиграл, почему он полез, что он там делал, ну и так далее. Да? Понимание. Так вот, история должна понимание давать. Особенно, если история преподается в неспециализированных заведениях, где не готовят историков, а где она преподается каким-то другим людям. Не знаю, политологам, там, гуманитариям, естественникам, просто интересующимся. Вот тогда понимание и объяснение – это совершенно разные по природе мыслительные операции. В природе мышления. Значит, историк, который преподает историю для историков, а потом не для неисториков, не понимающий эту разницу, не выделяющий, не разделяющий этих вещей, он занимается хрен знает чем. Не тем, по крайней мере, чем должен заниматься. В этом смысле содержание преподавания истории должно быть начальным, по крайней мере, вбросом, не знаю, курсом в любой, там, не знаю, школе, в любом подразделении летучего университета, где уместен предикат истории. История ЛВКЛ это будет, или история философской думки, там, история идей и так далее, и так далее. Вот. А всего этого нет. И дальше, Таня, понимаешь, какая штука? Наш с тобой спор по поводу построения управления летучим университетом. Строить ли методологический университет или строить университет универсальный, универсалистский. Думаю, на презентациях наших школ должен быть главным.
рефлексивным вопросом, с которым мы слушаем то, что происходит в наших школах. Я думаю, что в связи с твоим же пересмотром места, роли и функций университета в современной системе образования вопрос о методологическом университете как единственном возможном в наше время должен быть поставлен, по крайней мере, на обсуждение. Я просто не спешу давать ответ. Вы не отказываетесь, Владимир, от своих прежних слов насчет того, что вышел некий Иван Беденин и что-то от себя там наговорил? Я сравнил, когда ты начал говорить про школу ВКЛ, я сказал, тогда то же самое было со школой методологической на презентации. Тогда логично, что ничем две презентации друг от друга не отличаются. Ничего не отличается, согласен. О каком тогда приоритете методологической методологии университета может быть речь? В университете невозможно сделать университет методологический, даже в локальной школе. Понимаете, какая штука? Вот я думаю, что принципы методологического семинара, которые выдерживаются с трудом и которым соответствует буквально несколько человек, участников методологического семинара, должны быть распространены как принципы коммуникации на все ситуации летучего университета, какими бы школами это ни называлось. Может быть, за исключением Дубинецкой и Немподистова, которые, в общем, не подпадают под школу. Владимир, знаете, какая софистическая уловка здесь? Да мне плевать, какая у меня софистическая уловка. Я знаю, что я хочу от этой жизни, Павел. Ну, вы знаете. Я вышел на пенсию, и мне безумно жаль бесцельно прожитых лет. Софистическая уловка. В деятельности не бывает софистических уловок. Понимаете, когда вам надо, не знаю, куча этих анекдотов, да? Вам надо принять самолет и пустить его в полет. И вы либо допускаете, либо не допускаете его, потому что люди упадут и погибнут, и это будет на вашей совести. Когда вы пропускаете какую-то дурацкую диссертацию, потому что от нее ни хрена никогда не зависит, вам плевать на это. Да? И вы поэтому допускаете там всякую дурь, которую пишут, потому что человек хороший, там еще что-нибудь. Давайте относиться к нашим практическим задачам именно таким образом. От задумчивости, и задумчивости должно быть место. Место в семинарах, место еще где-нибудь, да? До практичной категоричности. На практике есть только да и нет, все остальное от лукавого. Поэтому какие там софистические уловки? Да, очень простые. Да не надо, ну ладно. Можешь их озвучить. В практике нет софистических уловок. В вашем осуждении была уловка. И очень существенная. Если вы не можете выстроить методологический праксис, даже в рамках узко понятой школы, почему вы думаете, что если это расширить куда-то вовне, все улучшится? Да. Это такое впечатление, как у человека: я не могу заработать денег для своей семьи, а вот если меня поставить директором, я заработаю деньги для всего завода. Очень странная и непонятная уловка. Согласен, но я не делаю такой уловки. Я же говорю, что да, методологическая школа в рамках сегодняшней модели летучего университета тоже не срабатывает. Но я это уже поставил на самой методологической школе, этот вопрос. Поэтому как бы то, что я сюда выношу, это уже отдельная статья. Так и надо выносить проблему. А я и поставил перед Водолажской очередной раз эту проблему. Что толку ставить перед Водолажской? А перед кем? Перед кем? А перед кем? Перед тобой, что ли? Так ты мне напиздишь тут, говорю, кучу арестантов, понимаешь? С одной стороны, с другой стороны, все, блин, это вот округло, все там противоречиво, диалектично и так далее. Мне плевать на это. Мне надо знать, что завтра делать с летучим университетом. Разгонять его или не разгонять? Да или нет? Все! Владимир, поменьше. Потому что если завтра Водолажская останется одна здесь сидеть посреди 4 стен, общаясь с вами, все вопросы насчет того, что делать с летучим университетом, вы закроете. Ну, конечно. Движение. Но нахрена мне оставлять Водолажскую с кем-то, если в борьбе за правое дело белорусов против реконструкторов литвинов я не имею за своей спиной в качестве опоры школы ВКЛ? Нахрен мне такая школа ВКЛ?
Нахрен я тратил эти усилия, добывали деньги на это все, как бы ангажировали Дерновича и так далее. Вы ни хрена в практике не можете делать. Так вы ему не поставили никаких условий. Я ставил. Задачу ставил, не условия, а условия какие есть, такие есть. Не Проблем задачи. у меня, к сожалению, нет. Ну вот Олег по этой задаче, значит, наверное, не был в курсе, видимо. Ні, що то мені трохи так явно убок. Ну, мені сподобався этот приклад з Вільні. Вільня наш. Він якби банальний, а на самой справі от, на патосі такого скепсиса до фактиків, ну я використовую термінологію, яка сьогодні гучала. От сидить Данута, да? От сидить Данута і каже, коли я довідалася, що Вільня наша, у мене все перевернулося. Аж так, слушайте, Вильня наш, это что, факт? Ну и не фактик, тем больше не факт, это просто вот конструкт, уявление в образ, да. И вот я про что я как раз говорю, что прочитание, да, может быть... Ну, тем более. Тем более. И когда куча всяких таких... Или факт уже не потребный, правда? Ну, конечно, нет. Причем за факт принимаются какие-нибудь там совершенно не проинтерпретированные вещи. Да? Между Вильней и Минском. Там на протяжении веков никогда не было границы. Это было все вот это самое одно целое там, и так далее. Да? Вот ты расскажешь человеку, так он да, действительно смотрит на карту, не было. Факт. Что этот факт означает? А потом, как бы, там, не знаю, та же самая Конституция 3 мая. Да, там, что это за факт был? Жили тогда литвины? Были тогда литвины? Или аналог французской конституции, Декларации прав человека и гражданина, убивал этно-конфессиональные различия в рамках модерной гражданской нации? А? Ну кто про это думает, блин? Нет, но создается движение, создаются еще какие-нибудь штуки. Потом какие-нибудь эти самые политтехнологи третьего поколения в континентальной войне используют этих нерефлексивных придурков в своих корыстных целях. И нам нечего этому противопоставить. Видите, говорят, вот наша супольность литвинов, сейчас как бы это самое всех... Они действительно поколотят всех белорусов. Их там 10 миллионов белорусов, а их 66 литвинов. Но они, блин, заодно действуют. Ну а коли поставить Литву просто один из этапов культурогенеза. Слушай, ну так и надо ставить. Была Кривия, Так надо ставить. есть Литва. Было. А 19 годі дає нам модерную нацию, яка называется Беларусь. Было и прошло. Да. Давайте вернемся к существенным вещам, которые я услышал от Владимира. Я понимаю, что у Владимира есть свой проект культурной политики. Есть люди, которые ему в этом помогают. Я понимаю, что он идет не всегда гладко. Ему нужны соратники, их нужно больше и больше. Это я все могу понять. Я не могу понять другое. Летучий университет – это приватный проект Владимира Мацкевича, где он может раздавать задания и назначать ответственных за их исполнение. Или это все-таки совокупный проект? Это раз. Если он все-таки совокупный проект, то давайте тогда договариваться о том, кто, кому и какие задания может ставить. И как у нас может вообще выстраиваться совместное действие в этом университете. Потому что если диалог будет идти в дальнейшем таким же образом, я почувствую ситуацию, когда вы с Татьяной сможете обсуждать все вопросы очень мило, вдвоем. И на этом университет... 6 лет так и происходит, обратите внимание. Павел. Ну, если вы так считаете, то, в общем-то, говоря... Да? А кто тебе мешает ставить задачи? Да мне никто не мешает, я их и ставлю. Ну, В буду и своих ставить. рамках я их ставлю. И стараюсь их ставить в том числе на университетском семинаре и на других форматах. В летучем университете почти как во французской армии. В уставе французской армии написано про то, кто кому должен отдавать честь. Вот советская армия младший по званию отдает честь старшему по званию, а в французском уставе написано, что тот, кто вежливее, первым отдает честь. Кто ставит задачи? Тот, кто понимает. Понимает, что нужно делать, тот и ставит задачи. И никаких должностей у нас специальных нету. Тем более, что ты сам говорил про социальный заказ, как бы социальный заказ. У тебя есть заказ в школе ВКЛ? Но только не это самое, не в облачном там виде каком-то, да?
А четко и конкретно, не по-буржуйски размазано, а четко. На данный момент я был солидарен с вашим когда-то заданным законом. Ну так и присоединяйся, тогда нас вдвое уже ставящих задачи. Что ты, блин, споришь? Я вот никогда не понимаю, что ты со мной споришь. Никогда. Ты споришь ради спора. Ты хочешь просто, блин, мне возражать. Мне это бесит. Да, я не скрываю своих эмоций. А что мне делать с этими эмоциями, если они как бы копились у меня там годами? Сколько можно? Еще раз, блин, если вы засранцы, не выступите в полемике с белорусов с литвинами, с четко артикулированной позицией. Ни хрена не стоит школа ВКЛ, когда в общественных дискуссиях такие организованности не могут, не знаю, сформулировать тезиса, значит, они ни хрена не стоят. И тогда каждый придурок, блин, случайно узнавший, что Вильня наша, будет нас всех учить, блин, как к этому относиться. Владимир, не машут кулаками после драки. Это надо было говорить сразу и давать сразу четкие Драка еще условия. только началась. В школе ВКЛ никто не выставлял таких условий в момент ее возникновения. Никто. И вы в том числе. Вы говорили Нет, обтекаемо, может быть, и как-то так. Что я памятаю, как бы, да, ну, такая задача обмерковывались, но я памятаю одну задачу. Дипломаты. Дипломаты Да, готовят. да, Ну, так, рихтовать практическая ситуация. Вот дипломат. она практическая, простейшая ситуация внутри страны разворачивающаяся. Но я не упомяну, что Facebook добрая форма. И что? Магистров еще даже не выпустили, а их уже предлагают выпускать на баталию, сражаться. Facebook, Олег, это не поле для дискуссий. Ну, это затравка для информации. Нет. Да, подчас. Дискуссии не может быть на помойке. Ну, слушайте, Facebook это на сегодняшний вот в этой. Ну, это платформа серьезная, это да. поле борьбы. Да. Ничего подобного. У вас был накануне, можно я выступлю, да? Я так понял. Я, конечно, не могу 100% быть уверен, но я понял, что у вас был Маженец. Кто? Мажекис? Маженец приезжал сюда. Так давно уже было. Давно было, да? Мажекис давно несколько раз приезжал, да. Ну, когда? Полгода назад. 4 года. Мажекис. Не слушаете белорусских философов, ну послушайте Ветувиса. Вы Комментаричеса, наверное, имеете в виду? Нет, Гентаута Саможенец. Ну, Скована, да, так само Скована. Ну, хороший философ. Про самозванство, который. Догадался. Нет. А, так Он это про про поле. это в цеху. Про поле. Он, то, что уже известно давно, он до этого уже дошли они, у них же практика, а у нас только теория. Поле – это люди, а не Facebook. В Фейсбуке, черт знает кто там, какие-то привидения болтаются. А люди где? Люди у меня на производстве, люди в Слуцком райисполкоме, люди на мясокомбинате, люди в водоканале, куда я приезжаю, а мне показывают книгу из одного известного автора, говорят, во, оказывается, кто мы. Вот для них мы это работаем. То есть вы работаете для нас, а мы работаем для них. Это, ну, как вам сказать, защищать Мацкевича, конечно, почетно в Фейсбуке. Мне гораздо почетнее, чтобы эти 10 обалдуев, которые у меня работают в Слуцке, работали. А для того, чтобы они работали, они должны осознавать себя белорусами. А как они могут осознавать себя? Мажекис уже говорил. Нарратив, история, религия, архивы. И общайтесь с ними. Да, можно и в Фейсбуке, но только там фейки. А люди живые вот вокруг нас. И школа ВКЛ готовит. Дает мне знания людям, которые пришли туда, которые будут говорить другим людям. Кто там приходит? Ну вот я как бизнесмен, вот Рыгор, как человек, который роет траншею газовую под газ, и одновременно разговаривает со своими сослуживцами и говорит им на белорусском языке, кто они такие и почему они копаются в этом говне. Там сидят эти самые, как это, экскурсоводы, к которым приезжают россияне, тупые, ничего не знают. Они говорят, что это ратуша, что вы, черти, ее снесли. А вот это вот Свято-Духов собор, это бывший католический собор. Униаска, это Свято-Петропавловская церковь, где читают литургию на белорусском языке. Вот школа ВКЛ готовит людей для того, чтобы те другим людям помогали самоидентифицироваться.
кто мы такие, что это за держава, куда мы двигаемся. Захватит нас эта чертова Россия, нет. Потому что я приезжаю, первый раз приехал в военный городок Павловка, блин, там половина людей считают себя россиянами. Сейчас уже там россиян не осталось. Я их всех уничтожил, расстрелял и закопал в этом военном городке. Но эти знания мне дала школа ВКЛ. Читаю вот школу ВКЛ. Определение белорусского коллаборационизма. Пожалуйста, какой-то там Цедровский. Тефилию Цедровскую свою дочку выдал за предка Владимира Мацкевича, Крыштофа Мацкевича. Что пишет Цедровский? Вряд ли он мой предок, у вас. Ну, все. Ну, он, кстати, был кальвинистом, да, Владимир. Шляхтич. Тут столько аналогий, что просто боюсь защиты. В архивах сохранилась перепись кальвинистской общины Минска 14 года, довоенного. В ней 4 Мацкевича. Никакого отношения Не родственники, и даже не однофамильцы. Так вы можете любого выбрать, да? Мацкевичей в стране огромное количество. Да, от Мацки. Старожитная форма от Мацки. Есть несколько ядер, откуда они происходят. Поэтому обычное вот это вот синкретическое мышление. Ясно. Владимир, про литвинизм и белорусизм. А что вы скажете, как... Олег, можно я не закончу? Я вот упомянул Мацкевича, но это к тексту, вот воспоминаниям Цедровского. Вот здесь воспоминание Цедровское дается определение белорусского... Вот отклоните мемуары с 17-го столетия. Да, 17-е столетие, война с Москвой. Дается определение белорусского коллаборационизма, который потом протягивался тягом веков до Великой Отечественной войны. Что он пишет, Цедровский? Разгромили мурашинских гультаев у Прусовичах. Порезали всех на куски. И меня направили к князю Шереметьеву, резиденцию которого находилась в Борисове. Объяснить ему, что мы громили не людей царя, хотя это были люди царя, а каких-то там гультаев, которые грабили нас и это самое. Но князь Шереметьев уже убегал. И этот Цедровский гнался за князем Шереметьевым, чтобы вручить ему челобитную, то есть оккупанту, до самого Шклова. И так и не догнал. Вот что такое белорусский коллаборационизм. Убить, а потом повиниться, что да, вот убил, но это гультай. Вот что такое школа ВКЛ. Это наша история глазами живых людей, передающаяся живыми людьми. И поэтому, я не знаю, что там на других семинарах делается, но кроме Бабкова и Дубинецкой, но впечатление от школы ВКЛ у меня более сильное, чем, допустим, от Бабкова, но, конечно, слабее, чем от Дубинецкой. Я закончил это. Зрозуміло. Владимир, коли влізати вашу, ну, не вашу, даруйте, вот эту дискуссию по литвинизм и белорутинизм, разумеете, еще складать, что вы скажете, коли реально у школі ВКЛ есть как бы прихильники литвинизму, вот. Як тут школа ВКЛ може консолидованную? Ну так вот, как так давайте организуем. Для критики. Критика, это же не, это самое, не ругня, как вот в Фейсбуке, да, а я лечу иначе. И все, и вся критика на этом заканчивается. Как бы, да? Давайте посмотрим, а на каких основаниях эти прихильники литвинизма как бы выстраивают свою идентичность. У идентичности есть основания. Между прочим, как бы я в этой самой лекции сейчас и раньше, да, занимался категорией индивидуальности. Категория индивидуальности включает в себя как минимум 2 штуки. Индивидуальность. Это уникальность или особенность. И идентичность. Идентичность – это способность удерживать «я» или как бы целое, да, при полной смене формы и содержания. Я узнаю себя на фотографии в годовом возрасте. То, что я сейчас, и то, что на фотографии изображено, ничего общего. Но тем не менее, я сейчас, и там на фотографии это я. Вот это вот способность удерживать эту штуку. 18 столетие. Литвины. Моя идентичность белорусская состоит в том, что мы способны удерживать это как мы. Мы целые, живых и мертвых, да, представляющие собой современную нацию. Они были литвинами, а мы белорусы. Это мы. И вот эта способность удерживать, что это мы,
да, она входит в индивидуальность нации белорусов, отличная от всех других. Опознавать себя в том, что на нас совершенно не похоже. А не протягивать детские черты, как бы, да, вот и это самое, не пластические операции делать, чтобы я был похож на того годовалого голопузого, там, голожопого младенца. Вот что значит идентичность. И индивидуальность белорусов. У белорусов слабо с индивидуальностью обстоит, потому что уникальность со своей уникальностью мы носимся как списанный торт, а вот способность удерживать себя, как мы, без перерыва, в том числе советская там, и так далее. Да? А все вот эти вот квазитеоретизаторские попытки идентифицировать себя как Литвинов, там, или еще как Крылов, там, еще как кого-нибудь там, и так далее, как советских, это все одно и то же, как бы, да, вот, ошибочное, теоретическое разворачивание представлений. Потому что нельзя, если мы прошли от Литвинов до этих самых западнорусских в составе Русской империи там, и так далее, да, через советских, когда из всех нас пытались сделать единую, новую историческую общность людей, советский народ, который должен был встать над нацией. У большевиков была Бруно-Бауэровская очень хорошая теория. Племена или этносы, родовая штука, форма феодальная – это народность, и буржуазная форма – это нация. Да? Потом появились социалистические нации. Из социалистических наций надо было сделать новую историческую общность людей. То есть после племен, народностей, наций, социалистических наций – советский народ. Да? Вот они выстраивали такой-то самой штуку. Советский народ – это провальный проект, хрен с ним, и слава богу, что он не случился. Да? Но период советский период нельзя выбросить из нашей идентичности. Тот, кто это делает, совершенно не, то есть, либо намеренно, либо по недоразумению совершает ошибку. Точно так же, кто не учитывает литвинского прошлого. Но это не значит, что мы литвины. И опять же, политическое самообозначение, да, и этническая принадлежность. Превращение в них. А вы когда-нибудь видели, чтобы народности, или вот эти вот, возникали в 20 веке? Да не может быть такого. Даже если принять теорию этногенеза гумилевскую как натуралистическую, то есть справедливую для всех времен и народов, да, и то в этом месте, сколько ни копайтесь, в 20 веке не было пассионарных взрывов, которые породили бы новые этнические сущности. Поэтому придумать сейчас литвинов можно, но точно так же, опять же, как эльфов там и прочее. Да? То есть это ошибка реконструктора. Реконструкция в нашем университете, который есть университет игры. Реконструкторские дела – это наша, в общем, органическая для летучего университета деятельность. Но нельзя заигрываться. Надо постоянно в игре рефлектировать. Потому что игра – это всегда двойная антология. Вот игра, а вот реальность. Вы можете потом их менять местами, как хотите. Но всегда реальность и игра противостоят друг другу. А как только это сливается, получается дурь, Причем опасная дурь, потому что это место для манипуляций. А как только мы знаем, мы должны знать. В летучем университете все должны знать теорию политтехнологии третьего поколения, континентальную войну. Нахрена кому я это делал, если не для летучего университета? Так вот теперь, соотнесите к технологии третьего поколения вот эту вот нерефлексивную слабость реконструкторских игр, да? И вы поймете, это страшно удобный момент для манипуляции. Чтобы раздробить. Варто писать о родовод культурный литвинизм Литву. Ну, конечно, надо. Писать, але да, не отдавать ей все. И понимать, что писать их важный этап. В процессе истории все меняется. Меняется, причем кардинально. Все народы прошли через эти вот разного рода метаморфозы, как насекомые, да? Меняли совершенно все, форму, содержание и так далее. Британцы, сегодняшние англичане имеют имя от немецких, германских завоевателей. Причем сколько этих было завоевателей? Горстка. Но они принесли, оставили имя. Они сегодня все англичане. А субстрат у них какой? Кельтский, британский субстрат. А сколько раз язык менялся в этой самой, да?
Приехали опять, завоевали норманы. Какие норманы? Те норманы, что нас? Так нет же, блин. На франкофоны, блин. Ну и так далее. Нормандская. Но они французы. И я думаю, что у них тоже есть реконструкторы, которые играют в Астериксы, Обеликсы, гальские какие-нибудь эти штуки. Ты понимаешь? Ну как бы И короля. создавать нацию галлов во Франции. Блин, Хотят создадут. была, кстати, у них попытка возрождения не нации хотя бы, а языка провансальского в 19 веке. Ну, да нет, это повинні дискуссии, но Владимир, коли вы не потребуете, вы просите отказу, да, ну, у меня есть как бы идея, давайте, коли гэта сапраўды, гэта згодна, давайте организуем лютым публичную дискуссию, вот, в рамках университета за прощением ваших культурных героев, про які вы казали, по литвинизму, коли вы думаете, что эта форма, ну, оправдывает себе. Ну, для этого надо подготовить. Ну, нет, ну, ясно. Все вот эти вот недоречности, там, не знаю, ошибки, логические, онтологические ошибки надо вытащить. Да? Они должны быть описаны. Ну, заходить не ранее, конечно, да. Это... Можно мне еще сделать? Замість семінара, як от університетського, зладить таку публічну дискусію. Ну, у рамках семінара докладе. И в этом смысле, да, если вот немножко это самое, снизить эмоции, понимаете, если мы существуем как кружки для самоудовлетворения, это одно дело. Но это не заслуживает сильного внимания и поддержки. Да? Если мы в самом деле чего-то стоим в летучем университете, то только как то, что важно, значимо, влиятельно в стране. А? Поэтому мы должны откликаться на общественные дискуссии, на общественные события, иметь по отношению к этому свою самую обоснованную, самую взвешенную позицию. У нас сейчас просто надо залезть на этот канал ютубовский, посмотреть, чего мы наговорили в летучем университете. Блин, это же такое богатство. Нигде в одном месте не собрано такое количество тем, такое количество проблем, поднятых, обсужденных, такое количество вбросанных там теоретических, квазитеоретических конструкций. По одним названиям полазить. 80 плейлистов, в которых там от 2 до там, 15-16 лекций или там занятий проведено. Да? Огромное богатство, но этим никто не пользуется. Я залез, посмотрел в гугле, набрал антологию белорусского мысления код присутности. Мне выкинуло 4 ссылки. Обычно Google выбрасывает там, не знаю, 400 как бы, 4 ссылки. И все. Тут 3 ссылки на летучий университет Евробеларусь. И одна, по-моему, на Завтра-Ба или что-то такое. Ну, понятно, там не попало в этот же журнал Александровский, там еще что-то не попало, как бы, да, на 4 ссылки. И вот мы напрягались, сделали эту антологию белорусского мышления. Для кого? И эти начинают, там, блин, Дрозд сочинил манифест белоруса сучасного. Там кто-то еще, блин, да? Вот эти вот доморощенные все вбросы. Отлично. А что мы делаем с манифестами, этими декларациями, которые есть в антологии белорусского мышления? Это псу под хвост, как бы, да? Это люди, которые это писали, это вообще ничего не значимые люди. Да? И мы, когда это вот собирали, отбирали и включили это в антологию белорусского мышления, блин, вынять 15-годовой працы белорусских интеллектуалов, это тоже псу под хвост. Вот что получается, когда мы вот так вот безразлично к этому ко всему относимся. Кто, кроме нас самих, будет продвигать наши же наработки? Я просто подумал, пока Владимир обсуждал с Олегом свою часть вопроса, что я не совсем правильно ответил на вопрос, обращенный ко мне, по поводу того, чего бы я хотел задать в качестве перспективы для школы ВКЛ. То есть я не отрицаю того, что сказал, что я солидарен с позицией Владимира по поводу вот этой политической, если можно так сказать, части запроса к школе. Но у меня была изначально все-таки другая мотивация, исходящая, наверное, от нашей высшей школы. Потому что мы уже тоже не первый год делаем
такие вещи, как связанные с той же самой философией истории. Да? По-моему, в первый раз, когда это делали, ну, тогда и школы, правда, не было какой-то, ну, там не то, что школы, курсов исторических. Но, правда, пару историков входило, да. Сейчас вот начнется с января этот курс. Не знаю, сколько там историков записалось, не записалось со школы истории. Да? Почему для нас это важно, казалось бы, перебегая вроде бы как на вашу делянку? Потому что это касается того, о чем говорила Татьяна, работа с прошлым. Вопрос о работе с прошлым, он не столько даже исторический, по большому счету. Это вопрос философский, методологический. И ставится он в такой перспективе. Очень принципиально вообще, как мы можем работать с нашим прошлым и что мы в этом прошлом хотим увидеть. Оттуда уже будет расти дальше вся используемая фактология, все возможные теории, которые у нас могут возникать, от теории литвинизма до чего угодно. И вот мне кажется как раз, чего точно не делается в Беларуси, ни на уровне ИСТФАКа, ни на уровне каких-то профессиональных сообществ историков, хотя сами историки, по-моему, шутят, что у них нет таких сообществ. Это того, чтобы выходить на вот этот уровень методологической рефлексии над проблемами истории, над вообще работой с прошлым. Того, что там, ну, философ называет философией истории, но по большому счету это, да, это такой уровень метаистории, да, выход в такие методологические позиции. И вот мне бы казалось, что если бы ставить какую-то серьезную интеллектуальную задачу, а не только задачу практическую, перед историками ведущего университета, то это вот именно сознательное практикование даже, да, выход именно на эту позицию, на эту доску. Понимание того, а как вообще белорусская историография, белорусская историческая наука может выстроить здесь работу с прошлым. На чем мы основываемся? На каких вообще глобальных подходов? У нас историки там читали хотя бы тех же, не знаю, Антер Смита или там того же Броделя или еще бездну авторов, которые занимались этим на уровне методологии, такой серьезной методологии истории. Чтобы попытаться понять, а вообще нам вот надо вот что-то подобное делать? Можно взять их опыт или надо вообще что-то свое создавать здесь, на уровне того, чтобы именно не просто фактики собирать, чья была Вильна в таком-то году или чья была Вильня в этом году. Каких фактов в истории действительно бездна? И как еще постпозитивисты объясняли, факты и в науке никакого значения не имеют, по большому счету. Потому что любая теория всегда способна эти факты под себя подобрать. И нам надо думать, по большому счету, над тем, какие мы вообще на методологическом уровне задачи ставим перед изучением истории и перед ее последующим каким-то преломлением во всех возможных аспектах, там, политическом, идентификационном, личностном или еще каком-то другом разрезе. И вот это могло бы быть, может быть, даже и где-то совместным для, допустим, нашей школы с вами проектом, потому что у нас это выходит через рамку социального воображаемого, через представление о как раз коллективных идентичностях, да, о том, какого рода вообще социальность может формироваться в современной там, Беларуси. Это могло бы быть в том числе и выход на вот это историческое воображаемое, то есть на то, каким образом вообще у нас выстраивается исторический нарратив, выстраивается работа с прошлым, в том числе и историков, которая бы выходила за натурализацию. За натурализацию, которая есть у самих историков, которые слишком там замкнуты в своей частной вот этой
профессиональной деятельности и готовы копаться в фактах и фетишизировать эти факты. Ну вот, как бы, отвечая на тот вопрос, который задал Владимир, который я сразу не был готов ответить. Вот, Павел, мы ведь пытались, вот разговаривая с Цыгановичем, с Мариной Соколовой, с Кравцевичем чуть-чуть, как бы, да, я пытался как раз ставить сходные задачи. Может, у меня не хватало, там, не знаю, убедительности, красноречивости и так далее. Потому что ставить это перед школой ВКЛ, например, да, я почему не могу? Это я уже как тебе объясняю вот эту задачу, да? Потому что школа ВКЛ включает в себя историков, преподавателей и не историков, слушателей. Естественно. Это не специфическая. А вот такого рода задачи, которые ты ставишь, я их тоже считаю крайне актуальными и значимыми. Но они еще к тому же очень амбициозные, да? В конце концов, там, не знаю, Прадель, Каллингвуд, Лебов, там еще кто-нибудь, да, Марк Блок, люди, которые выходили на эти вещи, вопросы методологии истории, они ведь имели под собой мощные институты, не в смысле там академического института, то есть кафедры, да, а мощный институт истории в своей стране. Им было на что опираться. Все белорусские историки согласны с тем, что наша история институционально уступает даже литовской. По количеству там, людей, журналов, публикаций, востребованности обществом там, и так далее. Да? Не говоря уже про то, где, в каких исторических нациях, там, да, школах национальных, институтах национальных историй возникали методологи истории. Это немцы, англичане, французы фактически. И все. Владимир, мы можем с этим смириться и сказать, Нет, да, нет, пока я у не нас не смеюсь. будет нормального Нет. института истории, все, ничего не будет. Нет, это взаимосвязанные вещи. Если у нас будет методологическая рефлексия вот такого уровня, да, то и за школой или за институтом не заржавеет. Но это эти вещи, которые должны как-то быть взаимоподтягивающими. Да? Естественно, я Но говорю, что здесь может быть просто точка кристаллизации. Это не да? перед школой. Дерновичу можно ставить такую задачу самому, но не школе ВКР. Ну, ми спробуємо частково эту місію якраз реалізовувати семінар, на яким якраз збираються, умовно кажучи, якраз викладчики. Тобто, ну, многі, хто викладчики викладають в школі ВКЛ, вони от, навідують цей семінар, і ми обмірковуємо, а що тичиться, Брадель залюблених автором Ігоря Морозовика. Так що на самой справі, я до чого приводжу так этот приклад, що на самой справі не треба думати, що історики якби всю эту литературу от Браделя до Смита не читали. Нет, читали, что вы читали. Вот мне подобається, коли пішла розмова, бо коли ви пам'ятаєте, з перших годов, коли університет робив курси широкі, я намагалася тут протягнути у різних варіантах якраз те, що тичиться сенсовальним методом історії. Да, починалося з Ластовського, який читав курс «Фази історії», і це було Саганович, Лиля, і так далі. І ось я якраз думаю, що і мне тоді, у мене така, уявлення було, і воно досюль, хоч і не реалізувалося, але застається, що ось гэта рефлексія методологічна, в сенсі метода розуміння минулого і праці з минулим. І вона, скажімо так, худшей, може не простіє, але тим не менш, може легче не на історика, який займається там професійно своєю працею і обмежованим, наприклад, певними там рамками підходу внутрі історичної науки, а якраз людей, які не займаються історією, але так чи інакше зв'язані з працею з минулим. Ці праці з минулим, ці сенсування минулим. І коли їм пропонуються різні підходи праці з цим минулим, а не вузькоісторичною науковою, то якраз вони можуть засвоювати цю рефлексивну можливість працювати по-іншому, глядіти по-іншому. І в цьому сенсі мені якраз той варіант, що там викладають історики, а слухають не історики,
падаецца прыдатным для вось, ну, можа не развіцця метадалогіі гісторыі як дысцыпліны, ну, ці як накірунка, але развіцця рэфлексіі, вось, ну, нават не гістарычна, а там веды пра мінулае, там працу з мінулым і так далей. Ну, гэта ж узровень фактычна магістарскі, да? І калі там, напрыклад, на ўзроўні рэфлексіі там, ці дыскусій з магістрамі гэтыя пытанні будуць ставіцца, яны могуць ініцыяваць і прафесійных там гісторыкаў да таго, каб больш гэтым апекавацца. І з гэтага магчыма пачынаць нешта там кшталту школы аналаў, да? Штосьці такое вырабляць. Бо пакуль у іх настолькі расцярушаная камунікацыя у сваю супольнасць. Ну, я не кажу, что у философов лепш, у нас, может, и горш. Ну, он воспрочался, потому что, размовляючи з Андреем Казакевичем, каже, что коли есть некая супольність, так это историк. Ну, Коли он рихтує конгресс так, и премии конгресса, выбирает публикации. Ну, ясно, что... Нет, то, что по ну, як бы, объективных параметрах по колькости, ну, то бок на нашем этом абсолютном безрыбье, ну, в этом смысле так, историки и это, филологи, это две ну, да. самых толстых, ну, як бы, супольности, але, ну, и знову же, от колькости, ну, Мацкевич сказал, да, коли довольно ну, моцный институт, ну, в смысле, навод колькости, так, то там больше там працаў, там может быть одна выбитная, 3 сярэдніх, 3 добрых, там 5 нормальных, ну, а коли всего 5 человек, то ось в этом сенсе так, историчная супольнасць, она может самая моцная, але ось, ну, я принамсі, коли шукала, ну, ці там запытывалася ось якраз про гісторыкаў, якія готовы были ось разважаць над методами, да, над рознымі. Не адгукнуўся Ластовскі, які не гісторык, ну, у сэнсе вось ужо такой прафесійнай, так, хоць ён там... Ён скончыў фізфак, але ён так, ён, ну, ужо ўсё, што ідзе... Ну, он не идентификует себя как историк, да, я кажу, что он социолог. Так, ён лічыў там социолог. Вось, а, ну, як бы, якраз вось гэты, ну, выхад па-за межы менавіта гістарычнага метода, хаця б там нават самага сучаснага, ну, даволі складана. И, ну, вот для меня уже коли вертаться до, ну, с того, что Мацкевич промовлял, про, ну, мне так само подается, что, ну, это уже про весь летучий университет, что, как бы, ну, наши, ну, не веду, нават не задача, а может, ну, как бы, разумение себе, ну, конечно, тым, как, ну, так ці інакш рэагаваць, выключацца у, ну, пэўныя важныя рэчы ў краіне, да, якія патрабуюць, ну, нейкага інтэлектуальнага ўдзелу, і, на жаль, ну, вось на сёння мы гэтага мы не задаем моду, правда, я не веду, хто ўвогуле задае моду. Ну, добра, да. Ну, но пры гэтым, ну, як бы, зноў жа, гэта не азначае, што, ну, як бы, нам не трэба іх здаваць, але мы, вось, ну, фактычна, там, калі я уяўляла сабе, што там лекцыямі ў Рубі-Торбі ці іншымі лекцыямі мы можам задаваць нейкую моду, ну, ось, можа, фарматам так, але тэматычна не. І пры гэтым мы, як бы, не рэагуем, ну, актуальна. Задаюць моду. Была лес які-небудзь, так, хрустус, яны нешта ўбросяць там ці калінкамі. А вось тады все бояцца. Ну, это медыйны фактор. Ну, это медыйны фактор. Ну, тут таксама можна пра гэта думаць, але тут яшчэ і пытанне, ну, як бы, адна справа там задаць тэму, а другая справа, ну, як бы, каб гэтая тэма была, ну, даволі глыбокай, і на ёй там штосьці разварочвалася. І вось для мяне, ну, як бы, школы у гэтым сэнсе, в адрозненне ад так бадзяючыхся слухачоў. Гэта, ну, як бы, там другая ступенька падрыхтоўкі людзей, якія, ў прынцыпе, гатовы ўступаць вось, ну, такого кшталту дыскусій больш кваліфікавана. І гэта незалежна, там, гэта палітычныя дыскусіі, і там тады, ну, як бы, яны разумеюцца як палітычныя, і, ну, як бы, ты удзельнічаеш у іх, ну, то бок кваліфікавана, рэфлексіўна, аргументавана, а не, ну, просто прафесійна. Ну, что я тут историк, у меня тут 5 фактов, да, я социолог, я веду про проценты, там, да. И, ну, на жаль, справды гэтага няма, ну, няма ад усіх школ на сёння. Ну, калі так уже подводзіць вынік. Што у вас там, Таццяна, апошняя па спадчыну? Ну, гэта між іншым таксама вось тычылася, ну, гэта больш тычылася выступа Чубіка, ну, і ввогуле развагаў на гэты фонд, і гэта тычылася вось, ну, як мне падаецца,
недакручанага вось гэтага разумення пра тое, што Чубат шмат казаў якраз пра працу са спадчынай, пра розныя накіроўкі, спрабуючы не натуралізаваць спадчыну, а вось кажучы пра гэта як пра тое, што там прымаецца і гэтак далей. Як Васкевіч там пра літвінства ў ідэнтычнасць, бо гэта тое, што прынята апрацавана і з'яўляецца нашай часткай, а не проста тое, што існуе недзе як там факт, рэч, штосьці яшчэ. Але так ці інакш нават у наратыве все роўна гэта застаецца. Вось ёсць там нейкая спадчына, а ёсць мы, якія там з ёй штосьці робім. І гэта хутчэй была такая заўвага над гэтай рэфлексіўнасцю стаўлення да таго, што фактычна спадчына гэта праца, якую мы прарабілі з чымсьці з мінулага, а не спадчына тое, што мы спадкавалі. Тое, што спадкавалі, так. І вось таму гэта хутчэй дзеяслоў спадкавання, спадкаемства. Гэта вось хутчэй рэфлексіўна было да развагу Чубата. Яшчэ я, конечно, не хацеў сканчваць яшчэ сваімі 5 копейкамі, тым не менш я іх уставлю. Пра спадчыну. Я працую, як сказаў Олег Вітін, на самом низе. І мне кожны дзень прыходзіцца атрымоўваць, не кожны дзень, но амаль кожны дзень прыходзіць атрымоўвацца за спадчыну, па шапцы. За рознае, за расказванне пра то, што беларусы былі заўсёды, а не толькі там цяпер паявіліся ў вайну ці пасля рэвалюцыі. Распавядаць пра многа. Шмат пра хто гэта не бачыць. Што яшчэ хацелася б ад школы ВКЛ бачыць, што менавіта не толькі выступаў у Фейсбуку, там на навуковых канферэнцыях, на всіх астальным, што безумоўна вельмі важна і на першым месцы. Але яшчэ хацелася б мець, щоб я данёс нешта. Мне, конечно, про гэта не трэба распавядаць простымі словамі. Я ўжо сам як это перавару, але што нешта бы я данёс пра спадчыну тым людзям, якія прыходзяць унізу. Таму што если мы будзем іх скідваць зусім з разліку, мы прайграем у любым выпадку. Ні адзін генерал не выйграў ні адной бітвы, калі ў яго не было за спіной войска, хаця бы гэта войска і сядзела ў казарме. У любым выпадку нешта трэба даваць такое, якое працягне беларусаў сённяшнія, якія зусім не літвіны, я сябе літвіном ніколі не лічыў. З тым прамежкам цягу, якая звяжа з простым сялянскім, што першая маці гэта зямля. Пакуль да гэта не будзе іх неяк напісана, неяк расказана хаця бы мною, гэты немалаважны момант не хацелася б скідваць. Конечно, атрымалася так, што ў школе ВКЛ разам з выкладчыкамі прафесіяналы не студэнты-гісторыкі, не якія занимаюцца. Можа ў гэтым і выйгрыш. Што можа неяк прафесіяналам-гісторыкам прыходзіцца размаўляць з непрафесіяналамі і неяк адточваць сваю пазіцыю, як размаўляць з тымі людзьмі, якія іх не разумеюць. А пра гэты момант мы можам падумаць, што тут распавядаючы такім, як я, можа нешта напішацца там для ўсіх астатніх. Можа тут нешта памяняецца і напішацца па-іншаму. У мяне ўсё. Дзякую за ўвагу. Олег, а что такое, на твой погляд, школа ВКЛ? Еще один. А что мы размовляли? Нет, Ладно. я не из-за того, что там наезжать и что-то, Не, так і питання таке вельми так само не конкретне. Нечакане, правда. Ні, у яким ракурсі, Я да? вас патлумачу. У нас запланована університетська гульня. Яе трэба рыхтаваць. І для падрыхтоўкі патрэбна там, зрабіць пэўныя крокі, пэўную працу. І ў тым ліку трэба разумець і пра лятучы універсітэт, і пра школы. І полезно было б ведаць нейкія... Вырашыў запытацца. Да. Чым мы можем дапамагчы? А? Чым мы можем дапамагчы? Это стало значна больш зразумела цяпер.
Что ты запытал? Что? Татьяна все равно не понимает. Ну, нет, Олег перапытывається, в яким ракурсі, ну, А. що ти запитуєшся? Ні, Ти потлумачив, а так це, мені здається, стало ще менш зрозуміло. У тым та і рэч, да, што мне не хацелася б там задаваць нейкія там ці то прагматычныя, ці то нейкія там свае рамкі. Вось для цябе што вось якія рамкі вось істотныя, да, і што в гэтых рамках найбольш істотна? Ці то можа істотны адказ на пытанне, для чаго яна школа ВКЛ, або там ці тое, што адбываецца, або там, не ведаю, рэпрэзентацыя того набора там гэтых пазіцый. Вось што ты бы вылучыў сам? Як бы ты? Ну, тут нема одного пункта. Добра, два. Працуе, я бы сказал, что некалькі мотиваций. Ну, одна з іх сапраўды даць магчымасць гісторыкам, які мы лічым, што прафесійныя. И, в принципе, все, кто до нас приходит, ну, кого запрашают, и кто выкладывает, это абсолютно все великие оригиналы по-своему. Ну, они все пишут свои справоздачи, где там колькость конференций называется, публикации в ваковских часописах, выданиях, это все присутничает. Ну, але дать им, одна з ідей була така, дати їм заправду таку магчимость пропонувати не то, що ширше, а інші громадськості пропонувати свою візію професійну. Так. Це один, ну, якби, пункт. По-другое, ну, такий нереализованный пункт, и он, видать, что не может быть реализованным. Конечно, хотелось бы больше компетенции, якраз у проблемі спадщини. Для викладчиків? Ні, для громадства. Тому що вот эта якраз дискусія... Для громад, у сенсі для слухачів? Ці... Ну, слухачі, як зрез, певний. Вельми, конечно, такі обмежовані, але певний зрез так нашого актуального громадства. Потому что вот эта дискуссия, цинизм, белотонизм, она, в принципе, коли не помиляюся, про наші, як регулярності, наші зустрічі так само регулярно, ну, часто проходять, правда? Обов'язково є розмова. Я хотілося атрымаць тым выкладчыкам, хацелася атрымаць нейкае паразуменне пра тое грамадства, выкарыстоўваючы слухачоў. Не. Я просто лишь руками на то, как они адаптовали свои блескучие веды для... Ну, трибуну дайте. Для людей. Нет, это первая. Это лаборатория. Да, это а первая. другая мотивация вот на фонд громадства. Просвещение. Просвещение громадства. Ну, это не совсем чисто осветницкий, конечно, идея. Просто вот поширить, повеличить колькость ведов. Но тут спроба вывести на новый, методологічно зробити у цих дискусіях. І ми пропонуємо слухачам вот эту іншу візію. Ну, як там отримлюється, то вже інша справа. Можно это назвать выбудованием национального нарратива? Нельзя, потому что приводят педагогов, чтобы с ними поработали слушателями, но никак не наоборот. Ну, певно, я бы так не сказал. Я бы сказал, а пошук, может быть. Я бы не сказал. Приймає на увазі пошук. Отримається цікаво, если один человек... Может быть. То есть это мы спробуем, ну, по некоторых пытаниях достигнуть консенсуса в наших дискуссиях.
Некоторые, правда, мы скажем, что вот не могут Консенсуса быть... з ким? Со слухачами? Ну, нашим, да, конечно, нашим, вот конкретно нашим асіроді, але рэч тым, што гэта ідэі, якія прадукуюцца, як мяркуюцца, Яны ж не прападаюць. транслююцца надалей. Яны ж не прападаюць. Да, праз Хто прыватны умее, канал. можа іх распрацаваць. Калі гэта ерунда, ён можа іх адразу адкінуць. Но факт у тым, што калі мы размаўляем з нашымі выкладчыкамі, якія нашмат вышэй майго ўзроўню, я задаю на нейкія пытанні, іншы раз заранее правакацыйныя, заранее дэбільныя ў двухкосці бяру слова. І калі яны мне на іх адказваюць не абы-як, не адцапіся ты, то я бачу, што чалавека ёсць думка, якую я адразу сваю, если яна ў мяне была, памяняць. Во-вторых, калі если яна цікавая, то я разговариваю уже не як дэбільнае пытанне, выказваю не. Мне уже на сённяшні дзень 40 год, 46, то есть. Я пришел сюда не за ведамі. Я не в школу пришел, нават не в университет. Мне важно, як будзе жить моя краіна завтра. І силу ту, якая дасть нам ход на дальнейшее, мы можем взять только от своих продков. Нигде больше. Мы можем користаться досягнением европейской цивилизации, американской цивилизации, китайской и інших. Но сила только у наших продков. Не прошедший этот шлях, не звязавший себе с минувшиной, мы никуда далей не пойдем. Ни до якого першого свету. Это в любым выпадку. И мне все это надо разнести там людям внизу, якие заместо того, чтобы быть винтиками и болтиками, хоть один человек из 100 повернется и зробить нечто по-іншому. Однойчы, когда загнали людей в колхозы, при хрущевской оттепели деду сказали: ну что, Ригор, теперь ты можешь опять в колхоз идти. А мне и в гурте добро сховаться можно. Вот так мы в гурте на сегодняшний день, весь наш народ, який есть на сегодняшний день, ховаемся, как спихнуть на кого-нибудь отказность. А на отказность никого не спеши. И профессору, и монтажнику, и кому-нибудь еще придется кожному на своем месте робить справу. Справа у тым, калі я разумею, что я раблю, и ведаю, куды я иду, кого стяну за собой, мне будет легче. Эта размова на школу ВКЛ отбывается в любым выпадку. И выкладчики, якія у нас, пробачте, спадар Олег, и выкладчики, якія у нас есть, не спускаются ниже на уровень у любым выпадку. Калі, и еще раз повторюсь, калі нечто было абы что, яны просто это выкинуть. Калі нечто было цікавае, яны распрацуюць гэта через год-два выдадуць лепш, чым я. На третье, яны пакінуць нам веды, выдатныя веды. Колькі кніжак я бы не прачытаў. І самае галоўнае, напэўна, князі слуцкія. Будем на старину спасылацца, як князі слуцкія, згубім усё і прападзём нас. Ну, калі кажа, у кожного еще есть и своя мотивация. Плюс. Не, ну это слухачов, я так зрозумів, да. що це не Так для того школа робиться. Ну, конечно, каб яна Не, рабіла... ну я сказал, что она робится и для слухачов, и для выкладчиков, коли мы можем так поделять две эти сферы. І гульні хацелася бы абавязкова. Олег, по-вашему, она выполняет свое предназначение? протягивает эту нитку. Я думаю, что не Тянет. можно с выкладчиков, с Тянет. керівников школ не может пока сказать. Ну, вы Мы довольны? еще не подошли. Но вы довольны? Ну что значит довольны? Это не та категория. Не хочется, Иван, не хочется довольны, закрыть, недовольны? загнать, как Маскевичу. Очень пульсивно. Ну, Характер другой. Разогнать можно все, что за угодно. мы их знищаем по-іншому, методично. Зробить что-нибудь не такое, як такими завжди. імпульсивними. А що не відбувається саме Мы цікаве? тим- Будування наша помста, нас. просто она растянута у часе. Помста слухачам, да. Да, да. Не, ну, кстати, Маскевичка всех знищая, а мы знищаем поступово. А мы будем отбиваться. Непрофессийно. А если не подойдет, то мы будем бить кулаками, в конце концов. Добре. Жесточайше. Діма, ти скончив свій допит? Да? Дякую. Коли більше нікого нічого нема, то і все. Наступна у нас школа історії ідей, яка... Можно новый план НЕК огласить на ближайший час? На... 17 лютого буде школа ідей.
14 сакавіка буде рефлексія того, що відбулося. Скажемся раз в месяц, так? Так, раз в місяць. Мгм. Ось. У красивіку ваше що там? Вам друга жить. Павел може розслабитися. Добре. Нормально, Ну, день і ще у нас- космонавтики, а лето У фестиваль. нас конференція на початку сакавіка, це я так нагадую, щоб усі думали. І там фотографировочки. На початку СКХ будет конференция, так? 3-4 сакавіка я ще додатково розійшли всім запрошення. Ну да, інформація вже була, да, але там так як треба ще обдумати. Думайте. Кого можно идти? М? Кого можно идти? Добре, дякую. Дякую. Закончим.